Друзья, всем привет! Хочу поделиться с вами решением той проблемы, с которой я недавно столкнулся. Полгода назад была установлена дверь в ванную комнату, дверь новая, петли тоже новые. И недели 2 назад дверь начала сильно скрипеть. И согласитесь, довольно странная ситуация для новых дверей и для новых петель. И к слову сказать, что мастера нам установили 5 дверей в одно время, и ни одна из них не начала скрипеть так, как эта. Самое простое, что делают в таких ситуациях: приподнимают дверь, смазывают петли. Я это делал с помощью литола. Но скрип не изменился, он остался таким же сильным. Даже знакомый сосед, посмотрев на проблему, не смог ничем помочь. Единственное, он подсказал: попробуй смазать еще раз со всех сторон петли, разработать дверь, но и это не помогло. Несколько дней назад я снял двери, и я увидел, в чем была причина. Вот здесь находится шток, штырь, на котором висит вот эта петля. И этот шток, он был согнут вот в эту сторону. И вначале я не понял, почему это могло произойти. Дверь я снял только один раз, и снимая дверь, я никак не мог его согнуть. Можно, конечно, допустить, что это был производственный или фабричный брак, но это маловероятно. И буквально сегодня, после того, как я установил дверь, до меня дошло, в чем была причина. Причина согнутого штока. И как я это понял? До того, как я выровнял шток, наша дверь, когда я оставлял ее, к примеру, вот в таком крайнем положении, дверь оставалась на месте. Сейчас видно, что дверь, она возвращается в исходное положение. И, по всей видимости, мастера не смогли идеально установить эту дверь по уровню, чтобы она не качалась. И они решили проблему так. Они согнули шток, что помогало двери оставаться на месте. С помощью молотка, с помощью нескольких довольно сильных ударов я, как уже сказал, выровнял шток, я смазал петли, и проблема исчезла. Дверь теперь не скрипит. Надеюсь, что это видео поможет кому-то решить такую же проблему. Всего хорошего, до свидания.